Всем привет! У нас очередная распаковочка. Не знаю, что тут. Ну, собственно, прочитал, да, тут у нас LED Light. То есть я подозреваю, что это светодиодная гирлянда. Сейчас мы ее откроем, посмотрим. Видим, что почта наша постаралась, как всегда. Потоптались, попинали, футбол поиграли, но не вскрывали. Скотч видим, что китайский родной. Поэтому сейчас вскроем и посмотрим, что у нас тут интересненького. Что за гирлянда. Я думаю, что гирляндочка будет неплохая. И по ценам, которые у нас предлагает AliExpress, выгоднее подождать, чем купить где-то в отечественных магазинах, скажем так, потому что стоят они в отечественных магазинах на порядок, реально на порядок дороже. Ну все, коробочка пуста. Вот у нас там был какой-то рекламный такой талончик. Не талончик, открыточка, не открыточка. Добро пожаловать в мой магазин. Ну и как всегда китайцы просят купон на 5 баксов. Да, спасибо, конечно, братья китайцы, но эта посылка очень долго шла, и мне, собственно, за нее уже вернули деньги, поэтому это лучший купон. Ну, сейчас, если китаец отпишется, попросит заплатить, я, конечно, заплачу. Хотя они ставят сроки нереальные по доставке. Очень короткие, за которые товар в России просто не успевает толком доходить. Ну, вот гирляндочка такая. Как-то там что-то с ротангом связано. Ну, я так понимаю, что это как бы имитация таких прутиков. Разноцветненькая, да? С чего же они сделаны-то? Ну, они, собственно, какой-то прутик-то и есть. Так что ротанг, он и в Африке ротанг. Блин, ну так вот, не знаю, видно вам на термоклее или на чем приклеена вот эта волосня вся, да? Болтается. Я думал сначала чуть не чьи-то волосы тут. Слава богу, это не волосы, а это типа термоклей. Ну что, включим. Посмотрим, как она у нас сияет, мерцает. Ну, так вот она сияет, мерцает. То есть внутри светодиодики одного цвета, просто белого. А что разноцветные вот эти шарики плетеные. Вот тут, я так понимаю, мы можем переключать. Смотрите, да? Разные режимы задавать мигания. Ну, забавненько так смотрится гирляндочка. Думаю, будет таким неплохим украшением. Ну, конечно, заказывал я ее до Нового года, ждал, что придет к Новому году, а сегодня уже 27 января. Ну, оно, собственно, пришло к Новому году, только не к нашему, а к китайскому Новому году. Я не китаец, поэтому как бы радоваться поздно. Пусть теперь лежит до следующего Нового года.
И у нас еще вот такой маленький пакетик. Не знаю, что там. Сейчас посмотрим, откроем. Что там, что там. А у нас вот что там. Это у нас клеммы. Уже в предыдущем видео, а может быть в последующем, не знаю, когда я его в итоге размещу, какой вперед. У нас получается, это я заказывал клемму на акустику автомобильную. Там есть большая и маленькая. Большая уже была. Вот это вот я прикидывал, что должна на маленькую подойти. Думаю, что она как раз и подойдет. Будет хорошо. Ну вот сколько их тут штук? 20, наверное, штучек. Как бы неплохого качества по недорогой цене. Посмотрим, как проявят себя в работе. Ну и, собственно, всего две нужно было. То есть остальные будут лежать, может быть, ждать когда-то своего часа. Может быть, кому-то пригодятся, попросят. Я очень незадорого им продам. Вот так. Всем спасибо за внимание. Пока-пока.